Всем привет, блондинки, привет, привет, блондинки на кухне. кухне. Сегодня идем в гости с подружкой к подружке, к к третьей блондинке. и хотим приготовить салатик. Сейчас расскажем вам такой вкусный салатик. Ну, мы, конечно, еще не готовили, но я думаю, да. он будет вкусный. Это наш авторский проект. Этот да. салатик мы придумали сами. Вот сейчас мы его приготовим и его съем. а потом вам скажем, что из этого вышло. Так, смачненький он был, или не очень? Ну, готовим. Итак, начинаем. Значит, у нас вот такие ингредиенты будут. кукуруза, Она нам нужна, потом еще будет для декора. Яйца, картопля, чернослив, сыр, филе, копченоваренное, обжаренные грибы и мацебулика. И, и майонезик, да. Итак, все режем красиво кубиками. Починаем. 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 Починай подружка. Короче, от этого мы салат готовим, потому что мы идем к нашей подружке в гости, к третьей волонте. Да. На Олечка. Ой, ну як не пообсуждать подружку, коли мы вдвох з тобой, нашу угу. третью подружку. Значит, угу. я вообще в шоці видно. Ей повединки, вообще від неї. Чесно, вона мене так вразила, так вона мене. Що чи... случилось? Що случилось? Розказувай. Я не знаю, навіть до неї в гості чи не йти, То ти Кажеш, пішли пішли, а Я не знаю. Чи достойна я такої подруги, чи ні, Оля. Ну вона ж скажи, яка вона класна. Да. Ми... Ми їй, як сказав правильно, ми в восторгі, ми в такому розхищенні. Да, Такої світле чоловічка так, пози... пози... позитивний, позитив. як позитивний позитив, так? Позитив. Позитив, да? да. Хороший фотограф. Так, Ой, яка, вона... О, як яка вона талановита? талановита. Це взагалі я подивилася її фоточки з немовлятами. Це просто це бомба, це вже. Фото... Так, це це так що ми в захваті від нашої подружки, щоб прорекламу прорекламували а. її. Танюшка, ми тебе прорекламували. Так. Ти у нас. Огонь, жінчика. Так. так, що ми вже поклали? Картопельку, грибочки обжарені, сирочок твердий. До речі, ти гарний сир купила, чи таке, от? чи сирний продукт. Купила саме дорогий, а там не знаю. Да? Да. Mm -hmm. За що я сказала? Дайте, мені, я йду по-друге. А, а ми зараз перевіримо і зараз вам покажемо, як так. перевіряти сир на качество. Не качество на українській мові на якість. О, О, вибачайте. Так, В общем, зараз ми вам все покажемо, як перевірити сир на якість. І щоб вас не обманювали, не купляйтеся на акції наразі, де вам пропонують замість сира сирний продукт. Так що зараз навчимо вас, як правильно перевіряти. Ой, Олечка, ти нагадай, вже, вже все порізала. Так, яйця у нас залишилася грудка, так ще? Uh угу. А, і чорнослив ще, і кукурузка. Давай грудку. Так, Олечка, давай напомню, що у нас тут, які інгредієнти. Це, я вже забула. Картошка, uh, Картошка грибочки, обжарені грибочки, яйця, сир. Чернослив, чернослив. я От я грудку ріжу. Ну, ингредиентов, конечно, немало в этом салатике, но поверьте, он такой вкусный. Я уже это чувствую. Нет, Хотя тоже. я его еще не делала, кстати, не пробовала именно такой вариант. Как мы его назовем? Ну, он же будет у нас в конце. Наши зрители увидят, какой он будет красивый, как мы его оформим. И вот когда мы его оформим, мы тогда и скажем. Кстати, да, а пусть подписчики дадут ему название О. и напишут в комментариях. Давай. Да? Конечно. Будет интересно нам послушать ваше мнение. Итак, мы посолили. И так, посолили. Так вот И теперь этим майонезом. Майонезом. Так, давай майонезиком. Угу. Так, ну что, теперь у нас самое интересное. Нужно этот салатик сформировать в виде качана кукурузного. И вот нам надо это сейчас сделать как-то аккуратненько. Посмотрим, а вы знаете, как мы это качан? Да, я знаю, как. Так, смотрите, вот сформировали такой качанчик. Ну, как будто бы. И теперь... Нужно майонезом его хорошенечко вот так вот намазать. Со всех сторон будем сейчас его обмазывать майонезиком. А теперь нам надо будет вот так вот выложить кукурузку. Ну, как вот в качании кукуруза, да? И вот так выкладываем ее. Может быть, вот так сыпать, а так быстрее. Можно. Будет. Давайте насыпим. Вот так вот выкладываем следующим этапом зеленый лучок как будто это листья кукурузы. Да, смотрите, какая красота получается. Пусть подписчики напишут, на что это похоже. О, смотрите, можно вот так еще. Да, давай. А это, знаешь, я сейчас придумала. Mm. Я сделаю вот эти белые волосинки, знаешь, что? Mm. Да. Вот так мелко-мелко нарезать. Ну так можно даже, да. да сейчас я да, его разрежу, только подожди. Только в майонезе у них в а то в впихнула. Не буду. Итак, Танюша, вот мой, как говорится, произведение наше. Угу. Искусство. Да, угадай, что это. Ты, конечно же, не что знаешь. Что-то желтенькое там. О, ничего себе. Ух ты, а, слушайте, а что это такое? Ой. Я понимаю, что салат, но просто я такого первый раз такой форму вижу. Это кукуруза. что не похоже, да? Это кукурузный качанчик. Да, я вижу, что кукурузный качанчик. Ну, Может, это мы как решили выпередиться, да, да, слушайте, творчество такое. Да, мы такие блондинки. Молодцы. О, какое блюдо подружка приготовила. Называется дипломат, она сказала. Да? Танюша сказала, это картошка с мясом, которое блюдо называется дипломат. Класс. Тань, дипломат? Да. А это наша кукурузелка. Кукурузелка. Да, хай-подписчики скажут, как назвать этот салон. как нам назвать? Потому что придумать мы придумали, а название не придумали. Название не знаю, да. Петр нервничает. Давай. Давай, Натюшка, обещай. Натюшка, чем ты нас сегодня вот угощаешь? Расскажи. Тут какой-то напиток такой, прям я уже вижу, что он прям просто нереально вкусный. Это угостили нас друзья, западная Украина, на самогоне, настойка, из ягоды, называется ефина. Яфина или Афина? Яфина. Яфина. Пьем сегодня Яфина. Пьем сегодня твою производство. Ну попробуем sure. сейчас. Супер. Даже можно не закусывать. Прям такой, да? Мягенький. Самого сами знали, да? Самого сами Чувствуется. В общем, со знаком качества. Так что передаем привет, если нас смотрят на Западной Украине. Тоже смачно. Файно. Да.